П'ять із десять українських жінок готові кардинально вкрутити своє волосся. І причому експериментувати із зачісками жінки люблять саме влітку, стверджують перукорії. Які стрижки модні нинішнього сезону дізнавався сніданок. Зараз наш, наша невеличка історія. А після у нас розмова з гостем. Пані Олена держслужбовець офісний дрес-код жінці порушувати не можна. Зате експерименти зі стрижками ніхто не забороняв, і цьому вона не би як рада. В принципі готова хоч щодня міняти. Чи принаймні щомісяця це не зуби відросте? А от 25-річна економіст Дарина своє довге волосся обрізала тільки раз, коли я була маленька, потім я постригла зразу так, бо втомилася від нього. Але коротка стрижка Дарині не сподобалась. Тому дівчина вирішила, більше волосся не вкорочуватиме. Можна Робити різні зачіски можна заплести, можна зробити гарну таку дульку високу, можна просто розпустити. Вісім років поспіль не наважувалась підстригти своє волосся, й ось ця дівчина. Попри те, що сама перукар, Я Дуже люблю експериментувати в плані укладок, що не можу сказати, о стрижках. Але кілька тижнів тому Наталя таки пішла на кардинальні зміни, і все заради подорожі в Індію. Я просто розуміла, що там не буде ніяких. Е Гели, пенок, и мне пришлось выбрить пол головы, и я абсолютно довольна. Зараз розповідає перукар, експериментувати з волосся модно. П'ять із десяти жінок просять кардинально змінити стрижку. Приходили дівки, у яких волоси по поясницю і обстригали ну есть, под бобкари, під мальчика. Напівжартума Наталка називає себе стилістом психотерапевтом, бо переконана, нова вдала стрижка перетілює жінку не лише зовнішньо, і це підтверджують психологи. Який би світ прически не носила жінка. На от времени його нужно менять. І это нам дає состояние водушевлення, состояние подйома. А ще допомагають секти чимало переживань, тривог і розпочати новий період у житті. І у нас в гостях Олена Войнова, стиліст, викладач авторської школи зачісок. Елена, доброе утро! Добре. От все-таки какие стрижки сейчас в тренді. Самое главное, найти свою индивидуальность. Красивые длинные волосы, ухоженные длинные волосы, стрижка боб, современная британская, градуированный боб и, конечно же, короткие стрижки. А, наверное, отсутствие большого количества времени дает возможность нам экспериментировать своими волосами для того, чтобы создавать удобные, легкие и каждый день новые укладки. Вот вы перечислили несколько стрижек, там стрижка боб, там еще какие-то у нас, кстати, есть а, фото, мы можем посмотреть и а, прокомментировать, что это, как, как эта стрижка Но вот называется. вот среди последнего направления вот стрижка пикси, да, мы можем это посмотреть. Это сейчас она что? На... Вот вот это стрижка. Это как... направление, mm -hmm. да, когда mm -hmm. мы видим разъединение, когда мы видим очень много текстуры с ней очень легко работать а красиво выстриженный висок можно спрятать длинночелка и вы в офисе а если вы хотите пойти на дискотеку да или у вас вечеринка вы открываете этот висок и у вас совершенно новый универсальная образ. стрижка вот кстати недавно Алена мозговая она сделала стрижку подстриглась под мальчика и она в соцсетях написала что это стрижка Пикси вот вот сейчас мы можем посмотреть это Пикси да, Pixi, да? То есть это современная, сейчас... современная короткая стрижка, да. Конечно, вот британское направление самой стрижки пикси угу. немножко отличается. Мы все равно персонализируем, адаптируем для нашего общества, для нашей культуры. Хотя британцы, на самом деле, это пикси, это мифология, и непосредственно английская мифология, это маленькие феи. И молодежь британская субкультура они ввели такое направление пиксель они красили волосы яркие цвета были голубые фиолетовые и соответственно выполняли такие очень короткие стрижки это была креативная молодежь район камдентаун и конечно когда туда люди попадали и все стилисты смотрят они восхищаются этим новым видением мы уже адаптируем конечно я бы даже сказала что больше короткая стрижка вошла в моду потому что очень удобно ты вышел с тренажерного зала ты высушил волосы взял немного тем Текстурного препарата и у тебя всегда укладка я смотрю это стрижка действительно в тренде и среди наших звезд кстати говорили что это прекрасные феи да британской да. вене вот тоже э, и мария бурмака тоже недавно сделала новую стрижку вот тоже тоже в стиле пикси э, вот ну, собственно говоря, вот говорили у нас эксперты, что вот новая стрижка, кардинальные изменения, это всегда позитивно влияет на психологическое состояние, естественно, внешний вид. Но самое важное хорошо подобрать под форму лица, потому что можно все эти эффекты испортить. Вот, собственно говоря, как подобрать правильно под свою форму лица стрижку? Сразу скажу, что некрасивые формы лица не бывают. Все индивидуальные, все очень яркие, красивые. А, всегда говорим, что надо персонализировать. Если мы видим, что где-то слишком широкий лоб или слишком там, ярко выраженная зона Вот, например, если высокий лоб. Конечно. Мы можем персонализировать небольшой угу. зоной челки. Вам стилист всегда подскажет и покажет индивидуальность. Нужно всегда вот работать на эффект вау. Да, Пришел с длинными волосами, как обычно хочется. Да, Что-то изменить, но не просто подрезать кончики. И здесь нужно прислушаться к вашему а если круглое лицо, то, наверное, какие-то челки на бок, да, чтобы как-то, как-то немножко сделать косую линию, чтобы ну, не совсем. подчеркивать Может, округлость. быть, даже я бы предложила создать больше объема, небольшую текстуру в линии mm -hmm. контура лица, для того, чтобы вытянуть, визуально вытянуть эту форму лица. Вот поэтому вот для круглого лица, конечно, больше объем в макушечной зоне и небольшая текстура у контура лица. Плюс еще и обращаем внимание тоже на длину шеи, да, чтобы, чтобы удлинить, ну, длина, вытянуть. длина, да, конечно же, а правду говорят, что, ну вот, есть такое мнение, что вот короткие стрижки, все-таки они больше, ну, помимо молодежи, еще они больше актуальны для а, таких женщин после 40. И вот длинные волосы, это уже немножко не то, уже лучше длинные волосы оставить для женщин помоложе. Это так? Я думаю, это все условно. Это состояние души. Захотелось длинные волосы, мы их отрастили. Хочется короткие стрижки. Если они модны, нам, конечно же, моду диктует европейское направление. И Голливуд стрижется коротко, и мы стрижемся коротко. Да? Мужскую моду диктуют футболисты. Поэтому, конечно, мы немножко вот, больше даже, наверное, на это обращаем внимание. Мне кажется, что после 40 девушка всегда прекрасна. И до 40 Мне тоже. понравилось, что сказали девушка после 40. И это таки правильно. мы сейчас говорим. Больше о коротких стрижках, а все-таки хочется поговорить о длинных волосах. Вот какие сейчас стрижки, ровные волосы или какие-то каскады. Кстати, я хочу сказать, что вот видите, вот этот манекен, я признаюсь, пускай Руслан меня простит, его дико напугал. Ну, вернее, он очень был рад видеть, потому что именно с этого ракурса он был уверен, что это Лида Таран. Вот эта прическа это ли, прическа Лидии Таран. Вот так вот: красивая прическа. Ну, счастливым обладателем длинных волос, красивых ухоженных длинных волос. Конечно же есть очень красивые плетения, которые можно выполнить буквально за 10 минут, и не потратив на это слишком много времени. Эта прическа выполнена действительно за 10 минут. Техника двух жгутов, красиво заплетенная, подкол, легкие, небрежные и у вас всегда новый образ для офисной работы. Вот прекрасно, а все-таки вот сейчас с длинными волосами что какие волосы больше сейчас, ну скажем так, в тренде? Очень длинные. Вот я сейчас очень редко вижу очень длинные волосы вообще до вот, ниже пояса. Пле, средняя, средняя длина, вот по плечи. Вот что какие сейчас? В моде. Очень длинные волосы с ними тяжело. То есть сейчас, в принципе, никто да, их не носит. Да, но вот, честно скажу, что вот западная Украина – это счастливые обладательницы очень длинных волос. Все-таки, когда ты работаешь, ты понимаешь, что тебе за ними нужно ухаживать, и ну, самая оптимальная длина – это уровень лопатки. Да, лопаток хорошая длина, хорошая длина линия плеча, и в зависимости уже от э, тенденции короткой стрижки, да, мы начинаем двигаться все выше и выше. Вот очень много женщин, вот обладательниц длинных волос, они, вот мы говорили, 5 из 10, вот они обрезают очень коротко волос, насколько часто это бывает. И это, это не является неким стрессом, потому что обычно я знаю, что это слезы, и, и, и потом и, очень жалеют о том, что обрезали длинные волосы, и потом все-таки возвращаются. Наверное, нет. Когда девушка уже приходит и она уже планирует отрезать волосы, она уже к этому готова. Спасибо большое за ваши советы. Мы их обязательно учтем. Спасибо и наши большое. зрительницы тоже, я уверена в этом. Спасибо. Нагадаю, что у нас в гостях была стилист Олена Воинова. Снеданок тревает. Далее невеличкая пауза. Будьте с нами. Мы совсем скоро повернемся. С нами «Цикаво».